Что оказалось интересно, с одной стороны, шато Виноградник, как заведено, никем не огорожен. Но когда я объехал кругом, с другой стороны шато я увидел заборчик с колючей проволокой. Невысокий, около 1,5 метра. Под током или нет, не знаю. Я не стал проверять. Но сам факт, я впервые такое увидел. То ли от зверей, которые захаживают полакомиться сладким виноградом, то ли от людей, которых может прельстить жажда обладания парой-тройкой редких кустиков лозы всемирно известного шато.